достаточно коротким и состоит из нескольких частей. Ноутбук HP 250 255G, если видно будет. Все. Разбирается достаточно просто. Винтики, винтики, винтики. Данные ножки отклеиваются. И там еще винтики. Снимаем, аккуратно поддеваем. Крышечка снимается. Основной нюанс. Замена старой памяти. SSD-шник на новый SSD-шник. Старый SSD-шник у нас формата SATA, а новый будет NVMe. Ключи, видите, разные. 170. Все, до этого я уже проверил. Все работает идеально. Все, видео о сборке тоже не будет. Единственное, будет замечание. Ноутбук откровенно дешманский. Система охлаждения. Термопасту пришлось поменять, она была высохшая просто как камень. Все, память у нас 8 гигабайт, можно дополнительно расширить до 16. Вот он, SSD-шник стоит. Переверните, если надо будет. Все, батарейка. Самое интересное, здесь есть разъем под CD-ROM, но вы его вставить не сможете. Не сможете вставить, как и подставку под дополнительный жесткий диск. Придется вот эти перегородки все выламывать. Ну все, собираю, запускаю. Установлен непосредственно USB EVO так вот, NVMe на 250 гигов. Да, данный ноутбук спокойно поддерживает. Вот она скорость. Это диагностика родного SSD диска в таком состоянии. HP 250 SSD с M2 SATA. Видите, по ключам можно посмотреть. Текущая скорость.